Кашель – это симптом поражения дыхательных путей. Он может быть сухим и влажным. Часто достигает такой интенсивности, что не дает спать и вызывает головную боль и боль в животе. Сделать кашель менее интенсивным и более мягким поможет микстура из лука и молока. Это эффективное домашнее средство, которое по вкусу взрослым и детям. Сделать ее совсем несложно. 2 луковицы среднего размера надо почистить и мелко порезать. Залить стаканом молока. Отварить, чтобы лук стал мягким. Настоять 2 часа под крышкой. Процедить через мелкое сито. Домашнее натуральное лекарство от кашля готово. Принимать по столовой ложке каждый час в течение дня. Уже к концу первых суток применения почувствуете эффект. Помогает при ОРВИ и бронхите, пневмонии бактериальной и вирусной.